Друзья, вы на канале Сладконавты, и сегодня мы будем готовить замечательную рульку по классическому немецкому рецепту в пивном маринаде. Рулька – классическое немецкое блюдо, которое вам подадут практически в любом пивном баре Германии. На немецком оно звучит как Eisbein, что переводится «ледяная нога». А вот почему оно получило такое интересное название, я расскажу вам чуть-чуть позже. Короче, мы сейчас будем выбирать самую вкусную и сочную рульку для нашего барбекю. Последняя осталась. В классическом варианте рулька маринуется в воде. То есть, по сути, она просто вымачивается в течение суток в воде. У нас же немножко другая вариация. Основой нашего маринада будет пиво. Соответственно, мы вымачивать будем рульку в пиве, но при этом добавим в этот маринад еще пару секретных ингредиентов. Итак, для нашего маринада нам понадобится, как я и сказал, темное пиво. На одну рульку примерно 1 литр нужен. Луковица, чеснок, пару листочков лаврового листа и смесь из перца и соли. Примерно 1 чайная ложка соли и 1 чайная ложка душистого черного перца. Затем рульку нужно обязательно хорошо промыть проточной водой. Прям долго-долго, пускай она постоит под водой. После того, как рулька промыта, мы помещаем ее в нашу емкость. Теперь заливаем рульку пивом. Кидаем туда наши лавровые листья. Сразу можно высыпать смесь из соли и перца. Теперь нам необходимо порезать луковицу пополам и просто целиком прям туда закинуть, не нарезая на мелкие кусочки. Пополам просто порезали. Все, 2 половинки туда опустили. Нам понадобится буквально 2-3 зубчика чеснока. Теперь просто вот так давим, чтобы чеснок дал сок. И отправляем в наш маринад. На этом первый подготовительный этап у нас закончен. Теперь нам нужно убрать нашу рульку в маринаде в холодильник на 24 часа. 24 hours later. Наша рулька за сутки полностью промариновалась, и теперь мы переходим ко второму этапу. Просто достаем рульку и начинаем ее скоблить. Немножко чистим, ни в коем случае не повреждая саму рульку, саму кожу. Переходим к подготовке пряной специи. Нам для этого понадобится чайная ложка перца черного душистого и чайная ложка соли. Лавровый лист 1 и чеснока. И этот чеснок отправляем в нашу пряную специю. Все это вместе перемешиваем. Перемешали все вот таким образом. И пока что мы убираем эту чашечку. Оставляем ее, а сами переходим к подготовке рульки. По кругу рульки сделать небольшие надрезы на коже, но не прорезать ее насквозь. Мясо, кстати, пахнет вообще очень вкусно. Такая нотка пива темного. И очень хороший запах дает лавровый лист и чеснок. Прям очень классно. Вот таким образом мы надрезаем в нескольких местах нашу рульку, чтобы получились такие кольца по кругу. Теперь наша задача сделать отверстия в самом мясе. Пробить пару отверстий. Что мы делаем теперь? Весь наш чеснок в специях замаринованный мы помещаем, во-первых, под шкуру. У нас осталась еще специя. Мы ее берем и втираем в нашу рульку. Не бойтесь пересолить, переперчить. Мясо возьмет столько, сколько ему нужно специй. Тем более, видите, мы непосредственно в мясо, получается, втираем только в открытых зонах. Поэтому промариновать нам нужно и внутри, поэтому специй нужно здесь побольше. Остался всего один небольшой маленький штрих.
Нам сейчас нужно все это дело укутать в пергамент и в несколько слоев фольги. Достаточно всего здесь 2 слоя буквально сделать из пергамента. Обычно я делаю вот так. Первый слой горизонтальный и 1 слой вертикальный. Я обычно делаю вот так пару вертикальных мотков и горизонтальных также пару мотков, чтобы сок не вытекал у нас. Все, что нам остается, это убрать рульку в холодильник еще на 1 сутки, и можно будет жарить на гриле. Гриль дошел до нужной температуры, поэтому убавляем температуру и можно закладывать нашу рульку. Чтобы рулька не прилипала, нужно обязательно смазать решетку маслом. Мы это делаем вот так вот резиновой такой кисточкой специальной. Буквально чуть-чуть. Рульку закладываем ровно на 2 часа. При этом раз в полчаса нужно переворачивать ее будет. Все, накрываем. Вообще рулька подается с различными гарнирами. Традиционный гарнир, который подается с рулькой в Германии, именно в Берлине, это гороховая каша. В некоторых городах используется также тушеная капуста с джемом из ягод. А в России это традиционный наш привычный гарнир картошка. Мы сейчас почистим картошку и положим ее также запекаться в гриль. Пока Настя занимается картошкой, мы с вами подготовим щепу для копчения. Нам понадобится вот такая туба небольшая. Я сейчас сам буду первый раз пробовать с ней готовить. И щепа для копчения. Мы сейчас засыпем ее, замочим, час постоит. В конце добавим уже эту тубу с щепой в наш гриль. И щепа даст свой замечательный дымный аромат костра. Мы с Ваней очень увлекаемся историей, и прежде чем куда-то поехать, пойти, либо что-то приготовить, мы всегда смотрим какие-то исторические факты об этом событии, месте и так далее. И в данный момент мы тоже почитали очень интересные факты, и сейчас Ваня вам расскажет. В средние века в Германии ни одно обсуждение законопроекта не обходило без пива. То есть собирались, выпивали пиво и обсуждали. А лучшими пивоварами считались монахи. You drink beer every day? Not the Grünbergen beer. It's too strong. When we have a meeting with in the community, then we drink beer. До сих пор, до наших дней, сохранились известные пивоваренные заводы при монастырях. Они сейчас являются такими туристическими достопримечательностями, и люди туда приезжают, пробуют. Как вы могли обратить внимание, и на нашем столе сегодня стоит темное пиво. Потому что рулька в Германии считается самым популярным блюдом в качестве закуски к пиву. Поэтому и мы сегодня будем его дегустировать, конечно же, с темным пивом. Ну, пока что рулька готовится. Мы немножко проголодались, у нас замечательные закуски, и мы немножко выпьем темного пива. Солнышко, давай! Я тебя люблю! Давай, мой сыночек, давай! Прошло 2 часа, и самое время доставать нашу рульку. И наша задача теперь снять с нее фольгу. Аромат божественный. Помните, в первый день я вам говорил, что нужно использовать обязательно бумагу, пергамент точнее. Вот посмотрите, видите, прилипает немножко фольга, но если бы не было у нас пергамента, вся эта фольга прилипла бы у нас к мясу. И было бы некрасиво. Рулька у нас уже практически идеально готова. Осталось ее немножко подкоптить и зажарить до золотистой корочки. И отправляем на гриль. Теперь идет в ход наша щепа, которую мы подготовили. Просто кладем
поджигаем горелкой. Она должна дать дымок. Сейчас вы увидите, как пойдет дым. Сейчас я буду готовить соус. Для него нам понадобится сметана, майонез, соль, перец по вкусу, также лимонный сок. И самый главный ингредиент – это баварская горчица с зернами. Майонез. Добавляем горчицу. Теперь на очереди лимонный сок. Все тоже добавляется по вкусу, как вам нравится. Нравится покислее, то надо побольше. Добавим так немножко. И черного перца. На мой личный взгляд, соли не нужно добавлять, но это все также все делается на вкус. Угу. Вкусно. Так, выкладываем также наш картофель замаринованный. Маринад простой, просто масло, соль и перец. Смотрите, какая красота. Помните, я рассказывал вам о том, что блюдо это в Германии называется айсбан, что переводится как ледяная нога. Так вот, рассказываю, почему оно получило такое название. Во-первых, это блюдо считается зимним, готовят его обычно зимой, потому что оно очень сытное и жирное. А во-вторых, корочка здесь, которая получается, она похожа на лед. Такая, видите, как блестящая, немножко глянцевая. Соответственно, поэтому она ледяная. Вот такой небольшой гастрономический секрет. Ну что, друзья, переходим к самой долгожданной части этого видео. Переходим к дегустации. Но перед этим хочу вам сказать, что если вы хотите приобрести такой же замечательный гриль фирмы О-Гриль на официальном сайте компании, по нашему промокоду «Сладконавты» у вас будет скидка 7%. Так что заказывайте и готовьте такие же замечательные вкусные блюда. Ну а мы уже открываем наше темное пиво. Наливаем, потому что кушать уже хочется, ароматы-то тут стоят по всему лесу. Ходит от косточки. Какая красота. Обязательно макаем в соус побольше, вот так вот плотненько. Берем помидорку и даем на дегустацию Насте. Настя, кушай. Все-таки мне дали, да? Да. Очень вкусно. Вот реально она сверху хрустит, а внутри такое мягкое, нежное мясо. Очень вкусно. Нужно это блюдо есть обязательно горячим. Так будет вкуснее. Еще советую есть со множеством овощей, потому что блюдо жирное. Поэтому с овощами будет, во-первых, вкуснее, во-вторых, усваиваться будет лучше. Ну что, друзья, нам приятного аппетита. Вам тоже. Кушайте вкусную еду, путешествуйте. До новых путешествий. Пока. Пока.